Уважаемые земляки, Христос воскрес! Воистину Сегодня второй день Пасхи, но почему-то наши некоторые политики решили включать свою выборную кампанию. Они это не включили, проводя незаконные мероприятия, э, развешивая по городу плакаты, бигборды, рекламируя себя любимых. Мы знаем, что еще не объявлено, сегодня первый день выдвижения кандидатов на президентов за пост городских голов. И уже нынешний день один из этих людей, который хочет править нами, нарушает закон. А нарушает закон очень просто. Мы помним, как три месяца назад здесь, на этих площадях, мы провозгласили отмену рабства. Мы обратились к бюджетникам всех сфер относительно того, что не поддавайтесь на угрозы, не поддавайтесь ни на какие там, ни на какой шантаж, не выходите под страхом увольнения на эти митинги в поддержку еще той власти. И что мы видим сегодня, на второй день Пасхи? Мы видим, что бюджетникам, мы знаем, что вчера вечером обзвонили всех начальников управления городского совета. Обзвонили все ЖЕКИ, обзвонили все общественные организации, которые имеют какое-то отношение э, к вопросам там, э, которые финансируются фактически из бюджета нашего. И дали установку привезти сюда как можно больше людей, для того, чтобы показать якобы всенародную поддержку. Мы прекрасно видели, как выгружались люди со всего города на автобусах, их по списку, их по списку отмечали, кто приехал, кто не приехал. У меня знакомые с управлением торговли, с управлением экобезопасности, с других управлений, управления молодежной политики, внутренней политики. Они вчера даже не смогли к своим родственникам в Одесскую область съездить, отметить эти пасхальные дни. Их сюда погнали. Для чего? Уважаемые, если вы так начинаете свои, ваши предвыборные кампании, то мне кажется, что не с того вы начинаете. Мало того, вы посмотрите, все Люди, которые занимаются у нас производством и продажей шаурмы, мы сейчас их можете здесь увидеть. Товарищ Бонь! По кличке Бонь. Тебе не стыдно? Мало того, что вы застроили весь город, составили этими будками, так ты опять еще лапшу здесь вешаешь нам. Мы будем очень подробно и очень хорошо следить за проведением этих выборов. Мы не допустим. Чтобы Здесь опять возродилось это крепостное право, когда бюджетников заставляют идти в выходные дни на Пасху и, и, и в любые праздничные дни идти отстаивать интересы какого-то дяди. Вам сегодня заплатят по 100 гривен, по 50 гривен, завтра вас заберут у вас по полторы тысячи гривен. Еще один момент интересный. Роской совет уже полтора месяца молчит. Никто из депутатов горсовета. Не может внятно сказать, из того большинства партии регионов. Это, это, это... Ну вот, вот, вот говорят, уже подняли э, флаг э, Российской империи, ну, нынешнего путинского режима. Для чего? Для чего? Для чего подняли этот флаг? Мы знаем, что сейчас, что сейчас фашист Путин с его приспешниками здесь, в городском совете. Этот прихвостень, брендак. Это что, ты сейчас хочешь здесь российский флаг поднять под этот шумок? Это ты прислужник оккупантов здесь. Почему до сих пор он на свободе ходит? И он рассказывает нам сказки о том, что он за город бдит. Вот этот флаг российский, это ты сюда принес, Брендак? Для чего? Или вам мало тех убитых людей в Донецкой области? В Крыму сейчас уже будут депортировать крымских татар. За украинский язык людей бьют. Это ты, Брендак, поддерживаешь? Геннадий, это твоя команда? Это вы здесь хотите устроить нам Вторую Российскую империю. Вы знаете хорошо, Одесса не подаст на это. Одесса это Украина. А как не осколок этой империи. Для чего было это сделано? Почему вы до сих пор молчите? Молчите и не говорите свою позицию относительно событий, которые уже полтора месяца фактически оккупация нашего государства происходит. А вы здесь рассказываете и лапшу вешаете этим бедным несчастным бюджетникам и пенсионерам у которых вы в свое время очень много забрали. А сейчас их тянете в этот пасхальный день. И совести, ничего у вас нет, и святого ничего нету. Я вас всех призываю, не, не подавайтесь на эти уговоры, не подавайтесь не на, эти, на эти вот посулы. Им осталось до 25 числа здесь править, в этом городе. Дальше не будет никакого крепостного права.